А ко мне вот гость пришел, собачка. Черная небольшая собачка. Пришла и ждет, когда хозяйка ее... Вон побежала. Хозяйка подойдет. А хозяйка-то с ребенком идет, понятно. Здесь мужик просто шел такой навьюченный, это вообще там, как сказать, такое туристическое, ну короче, все на себе тащит, все всякие какие-то коврики, какие-то там сумки, припасы. Меня спрашивают, ты говорит, что, говорит, костер разжег, комары не кусают. Я говорю, ну со стороны, если дыма встать, не кусают. Вот здесь такие туристы. Приветствую! Здравствуйте! Ты-то, ну походу это туристы, наверное, да. Такая женщина, как сказать-то, тащит ребенка. Как сказать, ноги такие, как сказать-то, не то чтобы накачанные, но такие спортивные ноги. Тащит ребенка. Вот это женщины. Есть женщины в наших селениях. В горящую избу войдут. Круто. А я вообще что хотел показать, товарищи, на таком фантастическом. Она мне улыбнулась, кстати, если никто не увидел. Я увидел. Самое главное, ты видишь. Самое главное, надо видеть и чувствовать. Она кричала этой собачке, она, может быть, боялась, что это как-то со мной она не договорится. А я нормально отношусь к собачкам, которые меня не кусают. Собачка добрая, постояла, дальше побежала. Чё? Вот. Вообще, что я хотел вам показать-то? Сюрприз. Надо... Так, ну там вдалеке идет баржа. Вдалеке идет баржа. Тихо едет, не спеша. Ну это так. Вот. Ну да, постзакатие отлично и так далее. Сейчас я покажу. Так, сейчас здесь костер еще пока разгорится. Дрова сыроватые. Вот, смотрите, что я вдруг увидел. Это всегда происходит вдруг. И вдруг я увидел... Никто ничего не видит, а я вижу. Я увидел месяц. Месяц появился. Видимо, недавно было новолуние. И вот он появился первый раз. Месяц. Луны что-то я просто уже давно не видал. Так, не могу понять, его показывает или нет телефон. Светящиеся огоньки ОБГЭСа показывает. Так, ну вот где-то он должен быть, где-то здесь. Но телефон его почему-то не берет. Как обидно. Такой тоненький серпик, но он там немножко во мгле, поэтому не так хорошо виден. Может быть, перенастроить. Ну-ка, так. Вот он вот крайним правым из 4 домов. Вот где-то должен вот сюда куда-то. О, что-то видно. Пятнышко видно. Вот он. Телефон его все-таки берет, но как-то очень слабо, каким-то пятном вообще. Я-то его вижу достаточно четко, такой тоненький месяц. Телефон его не берет. Или как-то настраивать надо, перенастраивать. А сейчас. Ну, красиво. Такие вот самые лучшие дни лета. Очень красиво все. Еще раз попробуем на него навестись. Вот он месяц. 4х.
Но все равно как его как пятно видит почему-то телефон. Жалко. Тут так красиво. Но он немножко в дымке, но я его вижу довольно-таки четко. Так что вот. Так вон они на нудистском пляже поставили эту палатку. Эти туристы. С собачкой и с ребенком. Я понял. Не, ну а что, девушка же вполне такая, как бы нормальная. Я пытался от нее получить тоже привет, как бы. Она просто улыбнулась. И это было даже круче. Ну это я так. Вон они. Не, ну молодец. То есть там как-то видно сразу, что, как сказать, спортивная девушка. Да и мужик, наверное, спортсмен, ну туристы походу. Взял все, притащил, палатку поставил быстро. Чувствуется. Уже палатка стоит. Нормально. Ой, так что как-то так. Вот так мы сидим у костра. Слопал эту сардельку. Она, конечно, соленая, прям такая. Ну, относительно нормально, ну, как бы, как сказать-то, в зависимости вполне съедобно, но что-то соли явно перекладывают в нее. Там надо такие сардельки точно надо заедать большим количеством овощей. Ну, я купил там помидоры, огурцы, но, как сказать, они не мытые, я их есть не буду. Зато я сегодня купил нереальный, как же он называется-то? Придется все-таки достать банку пустую. Так. Ряженка 3,5%. Яблоко и корица. Такая вкуснятина. Я в шоке. И дешево стоит, 59 рублей всего. В следующий раз точно куплю. Там последняя как раз была эта банка. Но это так. Такую я палку сегодня поставил. Палку-ковырялку. Вот так вот мы сидим у костра. Пытаемся ловить эту прелесть самых длинных, лучших дней лета. Уже земля довольно-таки прогрелась неплохо, уже вода тоже прогрелась, и как бы уже вполне даже хорошо. Вон ребенок пошел к водичке прямо. Вот так. Ну сейчас, кстати, комары-то немножко, не знаю, редко долетают до меня. До этого прям так атаковали яростно. А сейчас как-то все. Такой ветерок даже чуть-чуть прохладный появился. Ну так что как-то так. На таком костерке. Релаксирующее получилось. Да, поделюсь тоже вот. Все-таки какие-то ложка дегтя. Ну, ложка дегтя она всегда есть. Все, конечно, зависит от того, как ты видишь мир и как ты его воспринимаешь. То есть кто-то благожелательнее, добрее, как-то я, то есть тоже пытаюсь иногда все-таки добрее, но все-таки про эту ложку дегтя надо сказать. Пробегал сегодня мимо этого нудистского кемпинга. То есть там проблема очень просто решается запретом въезда в водоохранную зону. Там по федеральным законам там и так должен быть запрет, но он не обеспечивается никем, ничем.
Если его закрыть, там не будет больше автомобилей. Я вот сегодня там пробегал, а там стоит какая-то крутая такая темная БМВуха носом к морю. Из нее долбит какой-то музон с такими хорошими басами качественными. Номер 04, Горный Алтай. Ну, то есть, ну, вот зачем машины пропускают? Вот еще раз вопрос к администрации Советского района города Новосибирска. Почему свободный, беспрепятственный доступ в водоохранную зону вот не обеспечивается, как сказать, запрет въезда совсем. Каждый день нарушается по нескольку автомобилей. Ну, это какой-то плевок в душу жителям Академгородка в самом-то деле. Они это понимают, руководство Советского района города Новосибирска, что ну, просто жители Академгородка, они не очень в курсе всей этой ситуации. Это надо разбираться, надо смотреть, там, наблюдать все эти вещи. Но я вот не первый год бегаю, я вот уже к этому выводу-то пришел. Я вижу, это идет откровенное нарушение закона вообще. При прямом попустительстве администраций. То есть, что они ждут, пока люди начнут писать в прокуратуру или что? Вот я считаю, вот мое личное мнение, что это преступность, преступная халатность администрации. Пляж не открыт, свободный въезд в водоохранную зону. Ну, как бы, где я не прав-то? Скажите мне, нарушать закон это правильно? Почему администрация Советского района ничего не делает для того, чтобы закон выполнялся? Вот в чем вопрос. Который год причем? Администрация сменилась, а все осталось как было. Все, всем до свидания.